Всем привет, вы на канале Toy House и добро пожаловать на мой пока что не начатый макет железной дороги. И сегодня у нас будет модель тепловоза ТЭП-60 от компании Madimio в масштабе 1.87. На самом деле очень красивый тепловозик. Кстати, ссылочку я оставлю в описании, где можно его приобрести. Плюс там будет мой промокод на скидочку, поэтому можете воспользоваться. На первую покупку, по-моему, можно получить 200 рублей скидку. Поэтому довольно-таки неплохо, если вы первый раз заказываете. Плюс, плюс по цене. По цене данный тепловоз мне с доставочкой, сейчас откроем, с доставочкой обошелся, ребята, 2300 рублей. А так вообще должна цена здесь написана розничная, ну, по-моему, в районе 2000. Я думаю, что как бы для такого тепловоза, я думал, колесики прокрашены белым. А нет, это просто они какие-то, ну, такие стального цвета. Ладно, для такого тепловоза, думаю, очень классная и хорошая цена. Посмотрим сейчас мы с вами, что? Правильно, журнал глянем. Это у нас пассажирский тепловоз с электрической передачей, если правильно. Вот он такой красивенький тепловозик с пассажирским как раз-таки поездом. Не знаю, мне кажется, что сейчас их можно встретить только где-то в депо, да, списанные уже, но может быть, где-то они еще и ходят. Выпускался он по 1987 год и выпускался с 1960 года по 1987 год. Выпустили, по-моему, около 1200 штук. Ну, может быть, там 1250, точно не помню. Ладно, давайте посмотрим журнал. Журнал на самом деле очень интересный. Почитать есть что. Про историю тепловоза здесь написано. Ну, мы с вами посмотрим просто картинки, соответственно. И вот по цене. Вот цена. Розничная, ну, обычная цена в киоске, получается, 2000 рублей стоит. Так. В общем, здесь вообще на самом деле такие очень прикольные фотки, вот именно каких-то старых времен, да, современные. Можно именно вот посмотреть этот тепловоз, ну, даже взять за основу какой-то, если вы, ну, прям детализируете, да, там, наносите пигменты, либо следы эксплуатации. Вот здесь все можно это взять и посмотреть. Вот видите, какой он чумазенький, да, такой. То есть можно это все использовать. А здесь вот он чистенький, красивенький. Видите? Скорость максимальная была 1000 километров в час. 160 километров в час. Я просто смотрю масса тонна. 126 тонн. Год создания 1960. Ну вот здесь характеристики можете посмотреть. В принципе, читать, наверное, все умеете, да? Место машиниста выглядит вот так вот. К сожалению, в модели у нас не будет такой прям детализации. Ну и понятное дело, что она маленькая, небольшая. Вот у нас такая же картиночка, как на открытке. Не знаю, что это за станция, но где-то должно быть, наверное, написано. Может быть, просто взято из головы. Так, здесь у нас роскошь дизайна и подвесное ведро. Ну, не знаю, что здесь. В общем, надо читать. Прозвище. Но прозвища многие не совпадают. ТЭП и 60-ка. Всего два прозвища. Ну, может быть, такие и были. Архитектор Панченко. Ярославская история. Город Ярославль. В общем, про вокзал Ярославля здесь рассказывается. Ярославль главный. Кто есть оттуда подписчики, вам что? Правильно, огромный пламенный привет. И Москва, Сергиев Посад, путешествие по линии. Вот так вот раньше происходило. Здесь у нас что идет? Топливный магнат. Эта модель выйдет в серии грузовики, легендарные грузовики СССР, по-моему. Да, вот она серия называется. Можете вот приобрести еще такой АЦМ 4150. Я такие пропускаю модели, ну, как бы из-за того, что, ну, больно, так сказать, сильно старые модели не собираю. Собираю те, которые видел. Поэтому, как бы, и вот по тепловозам тоже такая же система, в принципе. Собираю то, что вижу и хочу, как бы, видеть у себя на полке. Ну, то, что я когда-либо видел. Вот такой вот тепловоз я никогда не видел.
Т1, поэтому я его буду пропускать. Тем более он, по-моему, это прям чисто с американской серии. Он, ну, как бы срисован и сделан уже у нас. В общем, кто покупает, вот так он будет выглядеть. Поехали к модели. Модель идет у нас в блистере. Кстати, рельсы можно тоже приобретать у компании Madimeo. Я одну решеточку купил. Ну что ж, давайте его откроем. Откроем сейчас. Оторву блистер. Попытаюсь это сделать. Вы можете пока рассмотреть на заднем фоне, так сказать, у меня вагон электрички от Умбум стоит. Посмотрите. Вот так он выглядит. Двухэтажный вагон. Это просто шедевр, я считаю. Это компания Умбум делала его. Мне как бы вот он очень нравится, как получился. Сейчас вышла, по-моему, даже хрущевка от компании Умбум, но я пока не приобретал. И скоро приобрету. И в этой модели, ребята, в этой модели реально Madimeo нас решили порадовать. Я просто рад, что так получилось. Здесь нанесены декалечки уже. И не надо ничего ломать голову, придумывать самому. Здесь у нас герб СССР. Здесь у нас написано, где произведен данный тепловозик. Это Коломенский, по-моему, завод. Здесь написано. Потрясающе. Спасибо компании Madimeo за такие вот мелочи. По-моему, на каком-то, на ТЭП, по-моему, что у нас здесь? Первые появились вот на этом, ТЭП-10. И, соответственно, теперь еще лучше и лучше. Молодцы. Очень, вот за это я прям огромное спасибо компании Madimeo за такие вот мелочи, которые как бы реально украшают модель. Итак, посмотрим. Передняя часть у нас выглядит так. Спереди также у нас есть декалечка. Оптика здесь вся выполнена из пластика. Сцепочка, смотрите, сцепочка у нас подвижная, не заклеенная. Клево, классно. Ну, я здесь смотрю просто место машиниста. Оно как бы есть там и сидушечка, и все, и помощника машиниста есть. Но детализации там, как я сказал, такой особой нету. Но она и не нужна, потому что модель довольно-таки маленькая. С этой стороны у нас также все декалечки присутствуют. И не очень я... понял. Вот это моторный отсек, соответственно, идет. Видите, здесь у нас идут решетки. Вот. А здесь у нас, наверное, ну, такой технический, как он правильно называется, отдел. Может быть, конечно, двигатель вот так вот весь идет. Но мне кажется, основной идет здесь. Знающие люди напишут обязательно в комментарии. Итак, тележечка у нас довольно-таки детализирована. Здесь она не поворотная. Надо вскрывать модель и там убирать не один, а два таких штырька стоит. Их отрезаете, и тележечка становится подвижной. Колесики у нас, по-моему, пластиковые идут, просто в серебристом цвете. Здесь у нас надпись, что это компания Madimeo делает. ТЭП-60, масштаб 1.87. В общем, по детализации тележек все супер. Сверху на крыше вот так вот это все сделано. Тифон у нас стоит. Вот так вот. И с этой стороны. Дворники не отдельной деталью, а как-то они на стекле сделаны и окрашены серебряночкой. Ну, в целом вообще класс. Мне нравится. Но сейчас опять напишут, там криво, там то. Но мне реально модель нравится. Поручни, по-моему, даже сделаны отдельным элементом. Ну-ка, вот с этой стороны. Ну, либо они очень аккуратненько сделаны. Шикарная модель. Прям реально будет украшение вашей коллекции, ребят. Кто поставит на ход, вам вообще аплодисменты. Я думаю, такие найдутся. Мне кажется, прям достойная, качественная модель. Попробуем поставить ее на рельсы от компании Madimeo. Сейчас. Опа. Опа. Ну, все едет. Нет, не едет. Одну ось не поставил. Класс. А попробуем поставить на рельсы пика, да? Как всегда. Я это делаю. Так, убираем решеточку.
решеточку. Ребята, сейчас пробуем. Некоторые модельки встают, некоторые нет. Ну, это, по-моему, нет, наверное, чуть-чуть не встает все-таки. Маленько не попадает. Где-то задевает. Ну, в целом, как вы знаете, поправить ось можно, и данная моделька у вас станет и на рельсы от компании Пика. Либо заменить просто сами колесные пары. В общем-то, ребят, вот такой вот видос. Если вам понравился, с вас лайкос, ссылка на тепловоз в описании. Все, всем пока и всем, самое главное, конечно же, добра.